Всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы вам покажем видео, как сделать механический камин в Майнкрафте, без модов. И у меня для вас новость. Dragon X уже не играет в Майнкрафт. Не играет в Майнкрафт. У него что-то не получается, и он не будет со мной снимать. Но я нашел нового напарника, и я буду теперь снимать с ним. Всем привет! Это... Хербринчик. Итак, сегодня мы вам покажем, как построить механический камин. Для его постройки нам понадобится липкий поршень, раздатчик, красный факел, редстоун, адский камень, любой блок, рычаг, 2 огнева. Ну и если вы хотите украсить, железные прутья. Итак, приступим к постройке. Для начала нам нужно построить вот такую вот платформочку в... такой 8 блоков, только вот тут вот не рыть. Так, тут ломаем, тут ставим 2 раздатчика, тут проламываем, тут ставим липкие поршни. Так, что дальше там? Адские камни. Ставим 2 адских камня, только так, чтобы тут вот осталось. Сразу же давайте поставим тут рычаг. Тут ставим блок. Не то вышло. Сори. Ставим тут блок. Берем редстоун. Просаживаем вот так вот. Тут также ставим красный факел. И вы не поверите, но механизм уже почти готов. Осталось только его... Сейчас возьму железные прутья. Мы сейчас возьмем железные прутья, ставим железные прутья. И осталось только заполнить раздатчики огневым. Все, наполняем раздатчики. И вуаля. Всем спасибо за просмотр. С вами был Херобринчик и Крипер 0. Всем пока.